С головы гниет рыбеха, в Кремле смута, суматоха. Смена власти их пугает, конкурентов устраняют. Смотри-ка, забегали, будто свет включили. Ладе Русь полно респекта, значит, будет она секта? Уголовщины добавят, конкурента тихо сплавят. Главное втихаря лепить, чтоб никто не видел. Ну а сами-то зажрались, во дворцы и яхты вжались. Пусть вожмутся до упора, за грехи расплата скоро. Дело тихо-тихо сшили, да еще и суд закрыли. Охренели, слов уж нет, сласти с трона, наш ответ. Ишь, засиделись. Штаны все протерли. За дверьми закрытыми делают бандитами. Честных правдолюбов, долой бы душегубов. Редисок сейчас как кабачков. Девать некуда. Закатать бы им губище, жить на наш-то деньжище. И за нашей же спиной приговор писать гнилой. А потому что, когда врешь, глаза смотреть страшно. Вот и закрылись. Эй вы, слуги беззакония, надышались мы уж вонью. Хватит врать нам измываться и у власти ошиваться. Ишь, танком не сдвинешь. Это что же получается? Двери закрываются? Перед носом у народа скрытно судят воеводу. Ты посмотри, на кого замахнулись. Да кишка танка. Не допустим мы в России снова инквизицию. Разум есть? Пока не слили, подпиши петицию. Да, тут главное не молчать. Поддержать и подписать. Суд закрыли, ёптель мать, как системе доверять? Мы за Ладу Русь горой, кривосудие долой. Да, суды уже не те, как пушок на бороде. Пигарева, Пигарева, в суд назначил тебя Вова. Но народ всему глава, открой суд, ты не права. А вот тут жирная точка. Поддерживаем.